Ольга, это просто донат. Миломори задонатила на ЛСП, вспоминай. Давайте закроем Battle Rap наконец. Центральный вопрос, который меня заботит, будут ли они пытаться воспроизвести стиль и саунд Рома Англичанина, или будут искать какую-то радикально другую дорогу, чтобы даже не ассоциировалось. Еду по России, не доеду до конца. Если попросили описать, это как слэм-данк, вылетающий назад из кольца. Или проще, пьяная девчонка без отца. Прямо как ты, но знаешь, я тоже несложный. Это факт, и ради белизны твоей кожи и длины ножек. Как Кавка в замке вашем, застряну хотя бы на вечерок, скажешь. Тут нечего делать, но ничего, сыграем для публики приличной. Живьем и в баре рублики наличные сольем. А чтобы твои подруги не сняли чего такого, потом мой кем... Я люблю ЛСП, но даже ему я не прощу перенос ударения на «дабы твои подруги не сняли чего такого». Наличные сольем, а чтобы твои подруги не сняли чего такого. Не сняли чего такого. Ой, блять, русского языка, как это больно. Потом мой кент берет мобилы, карты в руки, тусим кайфово. Вы не шлюхи, мы тоже не дебилы. Клочьями дыма в небо улетают ночи и дни, а следом в ряд плывут города. Я вряд ли совру, никогда с тобой мы больше не увидимся. Клочьями дыма в небо улетают ночи и дни, а следом в ряд города плыву туда, где я надеюсь, мы все же увидимся. Но иногда вспоминай меня, вдруг увидимся, я тоже буду вспоминать, хоть иногда вспоминай меня, и мы точно увидимся, я не забуду вспоминать. Делятся на ложе бисексуалки, Катя и Варвара. Был бы помоложе, забил бы косяк, а с братом бы забил бы два. А так бутылка вина, не болит голова, но болит душа и сердце плачет. Моя жизнь война, бабло и удача, только иногда они ничего не значат. И я выйду ночью в поле с вином под огромной луной, что видна сквозь дырку в моем сердце. Мы пойдем по полю втроем, все равно мне одной вина. Бутылкой не согреться, лью его в землю, где лежит мой брат. Помнишь, как мы разъебали волгоградский скрип? Время не вернуть обратно, как с асфальта орбит горько, правда? Клочьями дыма в небо улетают ночи и дни, а следом в ряд плывут города. Я вряд ли совру, никогда с тобой мы больше не увидимся. Клочьями дыма в небо... Давайте скажу, пока не вышла на финал песня. Мне кажется, что тут есть, конечно, безусловно, там и находки какие-то, и какие-то трогательные моменты, связанные с историей группы, с отсылками на самого себя. Но музыкально-то это гораздо слабее, чем тот же Tragic City. И я был прав. Вот что я скажу. Я вам говорил на стримах, что не ждите ничего от ЛСП. Группа в перестройке. Группе предстоит только осознать себя и найти себя. Это поиск. Это не готовая форма, даже близко. Олег не может понять пока, как писать. Вот мой ответ. Он пишет, пытается, слушает. И оно что-то все по старым лекалам идет. Если вы уж уходите от старого стиля, надо уходить в написание. А это по написанию старый ЛСП, причем не Tragic City, а более ранний. Слишком переломанные строчки, слишком не кочевые, не драйвовые. Так нравится ему какая-то строка, что ему похуй, как она по ритму ложится, и он ее пытается уложить хоть как-нибудь отсюда, переносы ударений, эти твари сняли. Плохо. Есть трогательные моменты, безумно, звучит неплохо. Хотя с вокалом, на удивление, мало прогресса. Тот же автотюновый и компьютерный ездящий вот так вокал. Меня не цепляет. Меня безумно цеплял альбом Tragic City почти весь. А здесь меня просто не цепляет. И я был прав. Не надо ничего ждать от ЛСП, группы в перестройке. Слушайте меня, я иногда умные вещи говорю. Улетают ночи и дни, а следом в ряд города плывут
увидимся. Но иногда вспоминай меня, вдруг увидимся, я тоже буду вспоминать, буду вспоминать. Хоть иногда вспоминай меня, и мы точно увидимся, я не забуду вспоминать. Добавить мне нечего, к тому, что я сказал до этого. Музыкально это гораздо слабее позднего ЛСП с англичанином. Это уровень раннего ЛСП. Звучит хорошо. Музыкально, с точки зрения авторского написания, это слабо для ЛСП, это слабо для Олега, это слабо музыкально для группы ЛСП. Ни одного привязывающегося напева. И... Не знаю, она просто не запоминается. Я ее не вспомню завтра. Вот это грустно. ЛСП когда-то были хитмейкерами, которые делали так, что ты их песни напевал неделями. Тут я завтра ее не вспомню. Она безликая просто. Просто никакая. Ни плохая, ни хорошая. Она просто есть. И это не то, чего я жду от ЛСП. То есть то, что для каких-то артистов было бы комплиментом, если бы они подобную песню сделали, для ЛСП это сильный шаг назад, группа в перестройке, дайте группе время, не хороните ее раньше времени, дайте им осознать себя в новом качестве. Я это говорил до выхода альбома, собственно, это подтверждается только. Вот пишут, что этот трек нужно слушать после прослушивания всего альбома, возможно. Но формат стрима такой, что вы выбираете, что я слушаю. Это трогательно, но трек с виселицей лучше, чем интернет, звучит до сих пор в моем плейлисте. Ну вот, знаете, если говорить про трогательные песни, блин, ну есть песня «Маленький принц», по-моему, ничего больше не нужно в этом плане. Есть песня там, «Канат» условная, или там «Не нужна», ну которые, ну реально на десятилетия остались. Есть хиты там времен «Magic City». А это, вот она вышла сегодня, и завтра я ее забуду. Вот это грустно.